Доброго времени суток, дорогие друзья. Нет времени объяснять. Вот такой вот чудо-ноутбук под названием Чуви попал в наши кривые ручки. Даже не знаю, чья это сборка, подозреваю, что Китай. И история такая. Значит, запущено у нас OCCT тест в нагрузке. Проц греется до 66 градусов, там плюс-минус, до 67. И ноутбук, система охлаждения ноутбука издает вот такой чудесный свист. Не знаю, слышно или нет. Надеюсь, что слышно. Вроде как бы и не сильно громко, но и не особо тихо. И при этом как бы температуры-то не критические, насколько мне известно. Эти процы намного более горячие. Вот. И что интересно, у нас вообще никаких нету данных, не отображается по скорости вращения вентилятора. Ну, возможно, утилита старая, возможно, она не видит этих датчиков, а возможно, этих датчиков и нету. Так что какое количество у нас оборотов вентилятор сейчас выдает, непонятно вообще. Ну, если вы в курсе, там, если вы сталкивались с такими ноутбуками, напишите в комментариях, это вообще нормально, ненормально, как вы эти ноутбуки там обслуживали, не обслуживали, есть ли на них система охлаждения в продаже или нет, как они в разборке, как там с термопастой, термопрокладками и вот это все. Ну, а на этом все. Спасибо, что досмотрели до конца. С вами был бывший сборщик Александр. Давайте вот еще раз послушаем, как оно свистит. Вот примерно вот так вот свистит. Ну и здоровья, всем счастья, удачи, хорошего настроения и пока.